Врачи назвали инфекцию, вызывающую кровавый кашель у жителей России, резкий подъем температуры и кашель с кровью стали беспокойством среди россиян. В конце марта в стране участились случаи с характерной симптоматикой повышения температуры тела и появления крови в мокроте при кашле. Ходят слухи о загадочной лихорадке Конго, появившейся в Африке в конце 2024 года. Медики уже идентифицировали возбудителя болезни – это микоплазменная пневмония. Самостоятельное лечение категорически противопоказано.